Сколько влезет курей на 15 метров клетки? На 1 метр получается 96 курей влезет, если 4 ярусная клетка. На 15 метров 1400, грубо говоря? Ну, ну примерно. Это 960 плюс 480. Да, где-то, короче, под полторы тысячи. Короче, под полторы тысячи клетки, полторы тысячи курочки влезет в клетку на 15 метров. Это там будет Автоматическая линия, пометоуборочная линия. Пометоуборка, автомат, сборка яиц вручную, просто не выкатывается. Вручную, кормушка вручную. Кормушка бункерная, ну как там, вот, Я думаю, можно даже проще что-то. Или это уже проще? На 15 метров нету смысла ставить автомат, потому что за автомат придется переплатить где-то там в районе там, 3000 долларов. Долларов? На клетке, да. Ну, двушка где-то там плюс-минус, там же цепь. Но есть такая. смысл линию автоматическую Какую? для яйца. Вот для яйца есть смысл, и то тоже на длинную клетку. Если короткая клетка, тогда разницы нету. Если клетка, например, 10 метров. А ну нету смысл. Ты что, прошелся вручную, собрал? Да. Что, Будем делать гранты под 1000 курочки, так что обращайтесь по грантам, это к нам.